Богословом быстрящий Богородице, радуйся, ехто Бог Слово, воплощашеся в утробе я, и мы грешные, прославляющие явление чудные иконы я, и божественного младенца Спаса Христа, с умилением вопием благодатней. Радуйся, Бога избранная в отроконице, радуйся, Мать Божия, радуйся, Царице небеси и земли, радуйся, Светлая Церкви небесные и земные украшения, радуйся, Ангелы чтимая, радуйся, певаемая от Серафим, радуйся, светлое пророческое сбытие, радуйся, апостолов похвало, радуйся, мученическое исповедание, радуйся, преподобных венче, радуйся, праведных веселье, радуйся, грешных упование, радуйся, заступница усердная, роды христианского. Видяще всенепорочное, с высоты небесного жилища своего, и где же с Сыном Твоим в славе пребываешь, скорбь рабов Твоих, новопросвещением граде, яко гневно ради Божие посещение, вера Христова поругаема бывает агарецким зловерием, благоволила и сиявите икону свою, чудесы ее прославляющие, да утверждаемые знамения Твоей благодати, христолюбивые люди верно вопиют Богу. Аллилуйя! Аллилуйя, аллилуйя! Явление Богоматери, мудрая траковица ищущая, тече ко властям, поведающая им дивное явление и грозное прещение, мы же девящиеся свыше данному от траковицы вразумлению, благоговейно вопием к преблагословении. Радуйся с нами, детей, хвалу Богове совершающая, радуйся тайны благодати Божией юным открывающая, радуйся неверных сомнительное слышание, радуйся верных известная похвала, радуйся молнии неверных устрашающая, радуйся славою чудес твоих верных смысла озаряющая, радуйся агарецкого зловерия обличение, радуйся гордыни их низложение, радуйся веры христианские утверждение, радуйся почитание святых икон освящение, радуйся скорбь нашу радость претворяющая, радуйся несомненною надеждою нас увеселяющая, радуйся, заступница усердная, рода христианского. Сила Вышнего, благодатью Богоматерью мудри, и укрепи отроковицу к исканию многоценного Божия дара, и та с верою дерзающая, Господи, приступи к труду, и скрытые в земле обретши сокровища святые иконы Богоматери, радостно возопи к Богу. Аллилуйя! Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя! Имеюще благоутробное промышление о новопросвященных людях града Казани, от пречестные Твои иконы тохи чудес источилась и владычице, слепым телесными очима зрение подавающе, омраченных же душевно, светом богопознания благочестия озаряюще, девствующим под осенением Твои иконы пристанище небурное дарующе, сего ради зовем Ти. Радуйся явлением и
обстояние подгоняющая, радуйся лучами чудес всем просвещающая, радуйся слепых прозрение, радуйся омраченным смыслом просвещение, радуйся слава православия, радуйся тихое пристанище ищущих спасения, радуйся мати целомудрия, радуйся по крови и ограждение детства, радуйся ею жили Господь все множество верных, радуйся ее же ради рыдает демонское полчище, радуйся все христиан вожделенная помощница, радуйся всех скорбящих радости, радуйся заступница усердная, рода христианского. Бурю смятений и крамолы врага воздвигнутую в стране нашей утолите чащайся, блаженный Армаген, писатель чудес твои, о Богомате иконы, слезно пред ней молящийся, и видев яко воинству православному, в щит и победное знамение твоей иконы даровася, верою укрепляемой до конца живота своего, вопияше Богу, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Слышавши православные воины, откровенную преподобным Сергием, святителю Арсению тайну, яко предстательством Богоматери, суд об Отечестве нашем, приложен на милость, икону Богоматерню, яко знамя победное, приимше, исхитиша Матерь городов русских, из рук супостат, и возопиша заступницы христиан. Радуйся, Мати Бога Вышнего, радуйся, яко за всех молишь, и Сына Твоего Христа Бога нашего. Радуйся, яко всем творишь, и спастися в державный Твой покров прибегающим. Радуйся, заступница всех сущих скорбях и болезнях. Радуйся всем молящимся, сокрушенным сердцем, пред пречистым Твоим образом болезная дарующая. Радуйся избавление совсем невозвратно надежду и мощим натя. Радуйся тихое и доброе пристанище, радуйся скорая помощнице, радуйся готовый и теплый по крови спасения, радуйся источающая нам неоскудные милости, радуйся притворяющая на помощь, радуйся избавляющая от всех бед, радуйся заступница усердная, рода христианского. Вечная звезда, явися твоя Богоматерь икона, всю страну российскую обтекающая, лучами чудес твоих, осиевающая всех блуждающих по морю страстного жития, мрак печали и мглу всяких недуг и скорбей прогоняющая, и наставляющая на путь спасения, с верою к тебе притекающих и вопиющих Богу, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Видев царь Петр, яко от святой иконы Богоматерни, благодатью Божию содеваются многие чудеса, приемлет ее в путеводительницу воинству своему, и в день брани, насмеяв, в щит и покров, и победив до конца врага помощью Богоматери,
тем камень совершенный в основании нового царствующего града положи, икону же твою чудную, яко освящение, яко щит и ограждение, в сердце града постави, сего ради вопием причисти. Радуйся, жилище и доме Христа Бога нашего, радуйся, вместилище неизреченные Его славы, радуйся, граде одушевленный пресно царствующий, радуйся, палата приукрашенная, радуйся, радуйся, града Фенисий, радуйся, непобедимое христиан, бедохранилище и предградие, радуйся, церкви православной я похвалу, радуйся, русской земли утверждение, радуйся, Христа любимого воинства помощнице, радуйся, врагов одоление, радуйся, от бед избавление, радуйся, матерними твоими щедротами всех посещающая, радуйся, заступница усердная, рода христианского. Предстоящее, предпречистым твоим образом, архиереи в сословие и все люди, монаси же и мирсти проповедуют, госпоже Богородительнице, великие твоя милости, яко грады ограждаеши, обители покрываеши, веси защищаеши, и ведущая тя воистину помощницу сильную и непобедимую, со слезами приносят ти мольбы, да простреши к сыну твоему богоносные руки за люди твоя, воеже избавите нас от всех бед и напасти, да благодарнее вопием Богу, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя. Сиявшее просвещение истинное и отгнавшее древле лесть агаринскую, в новопросвещении стране Казанской, ныне во всех градах российских, светише светом чудес и милостей, притекающему с верою к твоей иконе, цельбоносней, скорбей избавления, недугов исцеления, и радости всякие исполнения приемлют, вопиющие тебе усердно. Радуйся, неистощимый источниче святыни, радуйся, многотекущая реко божественные благодати, радуйся, грешным с Богом примирение, радуйся, грехов наших очищение, радуйся, благочестие наставница, радуйся, в добрых делях утверждение и помощи, радуйся, добрые обеты приемлющая, радуйся, благим намерением способствующая, радуйся, злые начинания разрушающая, радуйся, вражие козни расторгающая, радуйся, скорая человеком помощнице, радуйся, милость сугубо нападающая, радуйся, заступница усердная, рода христианского. Хотящу народу православному исповедайте милости преблагословенные царицы неба и земли, и по силе благодарственное принести о избавлении его от нашествия наплеменных, дивному храму, созданному в честь причудной иконы, победное в дар принесе, да все памятующие милость Богоматери,
спасшая град сей и страну, выну воспевают Богу благодарными усты. Аллилуйя! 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 Стольному граду России, святая икона Твоя, Богоматерь, воистину явися, благая Дигитрия, яко же древле Цареграду, к Тебе во прибегают люди, помощи Твоя, на начало пути дел своих просяще и благодарственное приносяще моления пред пречистую икону Твоею, за избавление от скорбей и напастей, Тебе помощницу и заступницу крепкую ведаю, тем же благодарственного пием Ти. Радуйся, российские страны покрови, радуйся, православие, в ней ограждение и утверждение, радуйся, несокрушимый щите воинов наших, радуйся, броне их неуязвимая, радуйся, козни врагов обличающая, радуйся, яко паучину их растерзающая, радуйся, нечестие обличение, радуйся, крамолы разрушение, радуйся, юных от заблуждений исправление, радуйся, старцев утешение, радуйся, души вредных учений низложение, радуйся, души полезных знаний дарование, радуйся, заступница усердная, в родах христианского. Странно и сомнительно неверующим слышите, как от иконы Твоя токи благодати истекают, воня животное благоухает. Мы же, верующие слову реченному Тобою, Владычице, в первописании иконе, с Тобою моя благодать и сила, уповаем, яко сею иконою благодать Твоя выну, тем же благоговейно предстоящим обызаемью, поклоняемся ей, яко Тебе самей сущей, честь Бо иконы на первообразное восходит, и Твоя благодать сей иконою знамени и чудеса содевает всем, с верою притекающим к Тебе и вопиющим Богу. Аллилуйя! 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 Вся бывшая горе к небесным взята, и земных не оставляешь, Богоматерь, священным Твоим предстательством, ибышемо, матернее дерзновение ко Христу Богу нашему, тем же утвердив в мире глубоце православное житие, и вся полезная всегда даруй рабом Твоим, да величающе воспеваем Ти. Радуйся, невместимого вместилище, радуйся, осененная силою Вышнего, радуйся, прозявшая глаз небесный, радуйся, мир весь души погубного глада избавшая, радуйся, выну ходатайствующая за род наш, радуйся, яко много может молитва Твоя пред Сыном Твоим и Богом, радуйся, всех нас при кресте Сына Твоего усыновившая, радуйся, всегда матернюю любовь к нам являющая, радуйся, ходатайца вечным благ, радуйся, и во времени жизни полезное нам подающая, радуйся,
цель известное прибежище наше во всех скорбных обстояниях. Радуйся, несомненное утешение в печали. Радуйся, заступница усердная, рода христианского. Всякого естества ангельского превыше явилась еси, Пресвятая Дева, Богу возочала еси плотью, невместимого всеми вместила еси во утробе Твоей, на руках носила еси носящего весь мир дланью, тем же яко честнейшую херувим и славнейшую без сравнения серафим, величающий Тебя вопием о Тебе, Богу. Аллилуйя! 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 Витие многовещанные, яко рыбы безгласные, видимо Тебе, Богородице, недоумеет бы всяк язык благохвалите Тебя по достоянию, изумевает ум петь Тебя, Богородице, обаче благая суще, прими от нас архангельский глас Тебе вопиющий. Радуйся, благодатная, радуйся, яко Господь с тобою, радуйся, благословенная в женах, радуйся, обретшая благодатью Бога, радуйся, родившая Спасителя миру, радуйся, Мать и Сына Божия, радуйся, Родительница вечного Царя, радуйся, израстившая нам плод живота, радуйся, освященная Духом Святым, радуйся, осененная силою Всевышнего, радуйся, верная раба Господня, радуйся, яко Тебя блажат сироди, радуйся, заступница усердная, рода христианского. Спасти хотяще многие от находящих зол, скорбей, болезней, чудную икону Твою, Богомати, даровала еси. Я же ради слепи прозирают, храми ходят, расслабленнее восстают, беснующиеся исцеляются, земли плодоносие подается, люди от смертоносной язвы избавляются, грады и домы от огня спасаются, тем же прославляющий Бога, дающего нам таковая милости, вопием ему усердно. Аллилуйя! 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 Стена еси, Богородице, стране российской, градом ограждения и слава, православному воинству на враги укрепление, тем же благодарящий Тебя вопием. Радуйся, прославляющих Тебя прославляющая, радуйся, ничтущих Тебя поздравляющая, радуйся, врагов устрашение, радуйся от нашествия и наплеменных избавлений, радуйся, воинов крепости, радуйся, в дни брани забрало и ограждение, радуйся, в дни мира живоносной саде, увеселяющей сердца верных, радуйся, оружие его же трепещут демони, радуйся, спасительный елей, умощающий греховные раны кающихся, радуйся, теплое наше упование, радуйся, несомненная наша надежда,
радуйся, тихое и доброе пристанище, радуйся, заступница усердная, рода христианского. Пение хвалебное и благодарственное приносят тебе, владычице, припадающие к иконе твоей, и любезно лобызающую, дев лицы, под державным покровом твоим, тихое и мирное иноческое житие провождающее, и возложивши на тебя все упование, радостно вопиют Богу. Аллилуйя! Аллилуйя, аллилуйя! Светоприемную свящу, зрим твою честную икону, Пресвятая Владычице, табо невещественный огнь благодати твоя восприемши, и в подобиях ее новый возжигает светильники, причастные таярды силы благодатные, и озаряет чудесы, наставляющий на путь спасения всех вопиющих тесице. Радуйся, невеста, не небесная, радуйся, Богу избранная, мудроковице, мать деву, радуйся, добрая наставница непорочного детства, радуйся, хранительница ревнующих о чистоте, радуйся, жен похвалу, радуйся, дев величание, радуйся, вдов заступление, радуйся, сирот презрение, радуйся, нищих питательница, радуйся, нагих одеяние, радуйся, печальных утешение, радуйся, скорбящих веселье, радуйся, заступница усердная, рода христианского. Благодать дати, восхотевши, почитающим тебя с любовью, Богородительнице, присущую тебе силу благодатную, оставилась и во святых твоих иконах, ибо божественная благодать с пребывающей тем иконам знамения и чудеса вынос одевает, и душевных, и телесных недуг исцеление всем с верою приходящим подает твоими богоматерними, непрестанными к Богу молитвами, а вопиющих Ему. Аллилуйя! Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя! Поющие твоя чудеса, бывшие в древние настоящие времена, хвалим тебя, яко живоносный источник благодати, яко неистощимую реку чудес, яко бездну милости и щедрот, и все упования по Бозе возлагающие на тебя, и всей, и в будущей жизни, прославляющие тебя в обие. Радуйся, христиан, непостыдное упование, радуйся, верность, спасительное прибежище, радуйся, ненадежных надеяний, радуйся, отчаянный спасение, радуйся, Пане, умывающая совесть, радуйся, роса, оживляющая души, радуйся, болезни, врачество скорое и безвестное, радуйся, от всех бед быстрое избавление, радуйся, утешительница во всякой скорби, радуйся, из глубины погибели спасающая, радуйся от
отрада в день смерти. Радуйся, единая надежда и по смерти. Радуйся, заступница усердная, рода христианского. У Всепетая Мати, родше всех святых, святейшее слово, прими ныне малое сие моление и величие ради благости Твоя и бездны щедрот Твоих. Не помяни множество грехов наших, но исполни во благих прошение наше, подавающее телу здравие, души спасение, избавляющее от всякие нужды и печали, и Царствие Небесного наследники сотворяющие, всех верно вопиющих Богу. Аллилуйя! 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 У Всепетая Мати, родше всех святых, святейшее слово, прими ныне малое сие моление и величие ради благости Твоя и бездны щедрот Твоих. Не помяни множество грехов наших, но исполни во благих прошение наше, подавающее телу здравие, души спасение, избавляющее от всякие нужды и печали, и Царствие Небесного наследники сотворяющие, всех верно вопиющих Богу. Аллилуйя! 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 О Всепетая Мати родшая всех святых, святейшее слово, прими ныне малое сие моление и величия ради благости Твоей и бездны щедрот Твоих. Не помяни множество грехов наших, но исполни во благих прошения наша, подавающие телу здравие, души спасение, избавляющие от всякие нужды и печали, и Царствия Небесного наследники, сотворяющие всех верно вопиющих Богу. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Ангел-предстатель послан быстрящий Богородице, радуйся, Ехто Бог Слово, воплощашеся в утробе я, и мы грешные, прославляющие явления чудные иконы я, и божественного младенца Спаса Христа, с умилением вопием благодатней. Радуйся, Бога избранная в отроковице, радуйся, Мать Божия, радуйся, Царица небеси и земли, радуйся, светлые церкви небесные и земные украшения. Радуйся, ангелы чтимая, радуйся, певаемая от Серафим. Радуйся, светлое пророческое сбытие, радуйся, апостолов похвало. Радуйся, мученическое исповедание, радуйся, преподобных венче, радуйся, праведных веселье, радуйся, грешных упование, радуйся, заступница усердная, рода христианская.